Сегодня ветреный день. Ты так не думаешь? Нет, я думаю, ты сам ветер повсюду гуляет. Я тут подумал, как насчет того, чтобы использовать это в наше применение. В прошлый раз я обещал тебе достать энергию ветра, и надеюсь, это спасет твою фабрику. Точно так же, как с генераторами на основе энергии воды, у нас есть мельница и турбина, зная, насколько велики мельницы. Мы приступим к изготовлению турбины прямо сейчас. Но сначала нам нужен формировщик металла. Для рецепта требуется кожуха-машина, схема, пара ящиков для цемента, свободные катушки, так же просто и логично, как всегда. Теперь, используя это зверя, нам нужно сформировать 4 железных стержня из 4 железных блоков. Как бы дорого это ни звучало, это определенно того стоит. Да, всегда много железа требуется для машины, поэтому ты должен привыкнуть к этому и не бояться тратить их. У меня прямо сейчас такое ощущение, что у меня смотрит 4 железных блока. Ты не знал, что это была плохая идея! Каждый из этих балок используется в разных рецептах. Первый из них заключается в создании ротора, остальные 3 используются для создания кинетического генератора из самой турбины. Так как нам нужен высокорасположенный генератор установки подъема и спуска, будет проще с реактивным рацем. Ты так не думаешь? Реактивная ранность очень интуитивно понятный и просто в использовании. Принцип тот же, что и в пальне, за исключением того, что воздух менее плотный. Теперь тебе нужно осторожно приземлиться. Сначала ставим кинетический генератор с шестеренкой колесом, куда турбину ставить. Потом ставим саму турбину и крутим на дальность, так чтобы шестеренки соединились. Наконец-то вставляем сам роутер внутрь самой турбины. Давай проверим, сколько энергии мы получили. Очевидно, достаточно для Питера, чтобы украсть энергоблок. Что? Нет, пропускай битбокса перегрузилась. Тебе нужен низковольтный трансформатор для принятия энергии. К счастью, у Питера уже есть один. Пойдем попробуем установить его. Ух ты, только посмотрите на это, чувак. Ты как 40 Питер в колесе. Годы тренировок потрачены впустую, да? И последнее, осталось всего проложить проводку так, чтобы она выглядела эстетически приятной. Также давай подключим зарядную панель. Таким образом мы будем использовать его для подзарядки наших оборудований наиболее эффективным способом. Хорошо, давай сделаем то же самое с водяной турбиной. Это должно быть погружено в океаническую воду. К счастью, уже существует так называемый океан прямо за твоим домом. Пустой, предварительно обновленный водный океан с ничего, кроме голодных прудов и темных страшных глубин. Зелье ночного вида настоятельно рекомендуется здесь. Вот, пожалуйста, и как генератор, это точно не будет бояться поломки. Однако он может остановиться и по другим причинам. Из-за большой туши, например. Я не могу поверить, что ты наконец позволил мне сделать что-то. Ну да, но это же прям тема об этом. Это не быстрый культура, это автоматизированный процесс. О, не волнуйся. Если речь идет о садоводе, я привыкну к этому за считанные секунды. Или сдохну, хоть пытаясь.